Вчера нарушил свои принципы. Сейчас расскажу. Я работал за все время 2 раза в фирмах. И мне всегда говорили, если материал остается, он выкидывается. Почему? Потому что если мы притащим на другой объект, скажут, что украли, и поэтому выкидываешь даже без зазрения совести. Но я вчера увидел, что хороший материал, еще срок годности год, и он никому не нужен. Притащил его сюда, а нынешний заказчик перевел деньги предыдущему. Я не знаю, поступил я правильно или нет. И кто как делает.